Всем привет, вы на канале Big News. Сегодня речь пойдет о поклоннице Димаша, которая не смогла удержать свои эмоции после реальной встречи со своим кумиром. И вот какую трогательную историю она рассказала. В Останкино я работаю сравнительно недавно, но уже успела сдружиться с Иваном Ургантом и дядей Леней. В общем, не об этом. Я хочу рассказать совершенно о другом. Для меня так странно сейчас чувствовать то, что я испытываю. Это кажется странным и даже немного неправильным. Димаш, который когда-то зацепил меня своим невероятным голосом, поселился в моих мыслях уже давно. Я не строила никаких ложных надежд, что когда-нибудь смогу с ним встретиться лично, пообщаться, узнать хоть чуточку его больше. И, возможно, даже развеять волшебную дымку, которая овивает его образ. Узнать его чувства и эмоции, что он испытывает, выступая на сцене. Узнать, какой он с друзьями не на камере. Ведь что бы кто ни говорил, но с близкими людьми человек всегда другой. Ведь нет смысла раскрывать всего себя на камеру, это слишком опасно. И судьба не дала такой шанс. В ноябре у нас в Останкино стали бурно обсуждать возможный приезд Димаша в Россию на съемки новогодних телепередач. Да и мало кто верил, что это получится из-за эпидем-обстановки. Но уже в середине ноября стало известно, что Димаш приедет. Тогда же большинство сценаристов стали сумбурно добавлять, а где-то и переписывать новогодние сценарии. Я же, узнав об этой новости, стала просить переставить мои рабочие смены, так как мои выходные выпали именно на его приезд со 2 по 4 декабря. Благо у нас люди понимающие, и нашлось аж 3 человека, которым нужны были выходные на эти дни. И вот кульминация, этот день настал. Честно, я не думала, что я буду так сильно волноваться. Эмоции и чувства просто переполняли меня. Однако 3 декабря, придя на работу, казалось бы, был обычный день. В наших длинных коридорах все так же было тихо и одиноко. Изредка попадались звукорежиссеры, да операторы, бегающие из студии в студию. Но для меня этот день стал особенным. До 5 часов я работала на студии и все думала о долгожданной встрече. И тут ко мне с криком забежал Павел, наш звукорежиссер, и сказал, что он уже приехал и находится на 2-м этаже в гримерных. Боже, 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 как же меня заколотило. И тут я поняла, что боюсь, но не могу упустить этот шанс. С не совсем уверенной походкой я отправилась к гримерным, просто чтобы увидеть своего кумира. Будучи уже там, я увидела его, и по моему лицу расползлась улыбка. Руки и ноги тряслись, и я просто стояла и смотрела на всю ту суматоху, которая там происходила. Визажисты, менеджеры носились вокруг Димаша, как мухи. Весь этот крик, гул. Ну, как я поняла, они ждали Игоря Крутого. Ну что, ты довольна? Задала сама себе вопрос и отправилась работать. Проходя мимо открытой гримерки, я ненароком посмотрела и увидела взгляд Димаша. Он был очень грустным и каким-то отреченным. Мне стало не по себе, и у меня покатились слезы. Вдруг неожиданно сквозь весь гул я услышала его голос с вопросом: «Девушка, все хорошо?» Вначале я подумала, что это кому-то другому. Но, подняв голову и посмотрев на лицо Димаша, я поняла, что этот вопрос мне. Он смотрел на меня уже с улыбкой. И я ответила: «Да, все хорошо». И спешно покинула гримерку. Конечно, сейчас я понимаю, что нет и не будет времени просто сесть и пообщаться, спросить все, что я хотела спросить. Да и таких, как я, у Димаша миллионы. Да и в принципе уже есть маленькая победа, он сам обратил на меня внимание. Однако есть и тот факт, который меня огорчил. Это его красивые, грустные глаза. Буду надеяться, что это просто усталость, и не более того. А также буду верить в то, что мы скоро с тобой встретимся снова. И знай, после этой встречи ты украл мое сердце. Ну что вы скажете про эту романтическую историю? Делимся в комментариях. И не проводите время зря. И всем пока-пока.